родилась в семье и выросла, где было два ребенка. Я, две девочки, я и сестра-близнец Маринка. Я не могу сказать, что семья была неблагополучная. Материально у нас не было недостатка. Мама была все время на работе. Большую часть времени нами занимался дедушка. Ну и как бы все мое детство, я сколько себя помню, мама приводила новых пап один папа, второй папа, причем при всех этих мужчин не просили, а мама просто заставляла называть папами. Когда последний папа пришел, ну, это был вообще самый ужасный папа со всех пап, что я видела. При нем создавалось такое давление, что просто невозможно было с ним находиться в комнате. Хотелось исчезнуть, просто вот раствориться. Мы начали с сестрой просто уходить на улицу, просто убегали из дома, потому что в доме была обстановка, но ну, невозможно было находиться с этим чужим дядькой в доме, который, во-первых, он постоянно молчал, ну как бы ему до нас особо дела не было, он, но ну, даже его молчание просто э, ну, создавало такую атмосферу, что просто угнетало. И у нас у меня сосед был там жил. Ну, такой, типа, я сейчас это понимаю, притончик. Ну там курили, и мы начали ходить туда. И там этот парень этого, ну соседа этот, он, он на тот момент уже курил траву, ну покал, ну кололся, ну как уже в системе был, потому что первое какое-то время я там еще даже выступала в роли спасателя. Я его вот спасала в, время от времени из больниц вытаскивала, ну и мне как-то в один момент стало очень интересно, что же это такое за состояние, что человек вот так вот бежит от него, то есть постоянно лечится, то есть хочет избавиться от этого и снова к нему возвращается. Но я его попросила, чтобы он мне тоже дал попробовать, и он дал мне попробовать наркотик. Марине, Марине тоже, ну, она тоже, глядя на меня, захотела тоже попробовать. Ну, когда это все дома всплыло, нас выгнали на улицу. Мы пошли жить там, к одному из наших так называемых друзей. Он жил в доме, а у него рядом была дома временка. Мы туда пошли, ну и там жили. Продолжалось это. Ну, как продолжалось, на тот момент я не считала время. У нас была вся жизнь построена на том, что сварили, укололись, сварили, укололись, сварили, укололись. И я уже, ну, уже помню, помню, что я даже уже на несколько дней просто пропадала из, из этого, ну, из сознания. То есть я не помнила, что было вчера, что было позавчера. Весь, все, все время сосредотачивалась на уколоться, уколоться, уколоться. Ну, и годам к 19 мы уже начали понимать, что это никакой не, не праздник жизни, что это не так уже и хорошо. Вернее, что это совсем не хорошо и захотели нормальной жизни Захотел, захотела я лично захотела быть ребенком и мы начали понимать, что хотим вернуться домой но с наркотиком ну, мы понимали, что это уже невозможно, а без него мы уже не можем. И мы не, ну, искали с Мариной выход искали но на тот момент мы ничего лучше не придумали как просто устроить себе передозировку. Ну, мы укололись и в, в, в надежде, что я, ну, что мы уйдем из этого мира, что больше мы тут никогда не, ну, не окажемся. Утром я открыла глаза, у меня был шок, потому что я как бы собиралась уже отсюда уйти, а я снова открыла глаза, тут надо мной врачи. Марина лежит через меня, она, ну, я укололась и лягла на кровать, она не успела через меня перелезть. И я так и увидела, короче, что она через меня лежит. Ну, врачи констатировали, констатировали ее смерть, а мне сказали, что я должна благодарить Бога за то, что ну, я осталась жива без их вмешательств. Меня парализовала, у меня отказала правая сторона, у меня не, я не могла пошевелить ни рукой, ни ногой. Но все то время, что я вот лежала дома без движения, мне, ну, у меня было впечатление, что вот я ну, как голос какой-то, который сверлил мне голову. Я должна закончить задуманное, что я ушла, ну, получается, я обманула Марину, что я осталась, а она умерла. И на долгое время моими друзьями стали подъезды, притоны, наркоманы, ну, короче, все, все что... Все, что я могла на тот момент найти. Ну, я начала как-то задумываться, оглядываться назад, смотреть, что все, с кем я начинала уколоться, уже никого нету в живых. Все уже или умерли, или от передозы, или от болячек. Ну, уже никого не было вокруг из тех, с кем я начинала употребление. Я обратила внимание, что живы остались только те, кто, и кто пошли в церковь, и кто в Бога поверил. Я задала себе вопрос, что хуже, чем они. Я, когда употребляла, я всегда ходила в меморик центр, он там был в районе недалеко. Но и тут я поняла, что я могу туда обратиться. Я пошла в репцентр. И причем я пришла туда, это была моя последняя надежда. Но я понимала, что если мне не помогут тут, мне не помогут больше нигде. За меня помолились, и в этот же утром, в эту же ночь я спокойно спала, меня не кумарила. Ну и там мне дали отдельную комнату и занялись моим, моим здоровьем. Но я там недолго пробыла совсем, потому что меня, меня перевели в тот диспансер. И так через где-то год, год лечения мне поменяли третью схему. Я упорно употребляла дальше. Мой ВИЧ перерос в СПИД, четвертую стадию. Спина покрылась герпесом. Это опоясывающие лишай, такие волдыри, и они лопаются, прилипает одежда. На тот момент я весила 29 килограмм, была лысая уже. Я уже практически ну, не вставала уже. Я лежала, и мне давили мои собственные кости. Каждый раз, когда доктор заходил на обход, он подходил к каждому пациенту и ну что-то прописывал, что-то отменял, ну, что-то рекомендовал. Когда доходила до меня очередь, он тупо лист перевор... ну, доходил до моей истории болезни, тупо ее ложил на низ и я так говорил, это уже не жилец. А ко мне, у меня в палате лежала верующая девочка. Она подходит и говорит, Ира, ты понимаешь, что ты умираешь? Ну, конечно, я понимала это. Я же слышала уже в реабилитационном центре, а что ад существует, ад, рай. Но я понимала, что в раю я точно не окажусь. И тут у меня в памяти вот начинают всплывать все мои плохие поступки, ну, когда обманывала, когда воровала, и тут это света мне говорит, Ира, Бог, Бог настолько тебя любит, что за все твои плохие поступки Он отдал своего сына. И Иисус умер за тебя, заплатил за все твои, ну, за все твои грехи. А у меня такой вопрос к Богу, что, ну, неужели ты, ну, что ты меня любишь? Это ну как-то было. Я вот сейчас у меня было впечатление, вроде сердце сжалось, вот как ну, какое маленькое -маленькое. оно какое-то маленькое-маленькое. Оно расширяет, ну, вот оно стало большим, и вот оно расширилось. И, и ну, это я это был ответ Бога. Да, люблю. Я снова спрашиваю, и вот тут любишь, ну, где воровала, где перед ну вот были у меня вот эти попытки передозировки? Да, и в сердце пришел ответ «Да, люблю». И мне показалось, что у меня сердце стало большим-большим, прямо огромным. И я расплакалась, я говорю, Господь, прости, прости меня, прости меня за все, что... ну, за то, что так я жила. если ты еще раз оставишь мне жизнь, то помоги мне жить, потому что, ну, сама без тебя я жить не могу. Я не умею жить без тебя. Научи меня жить и помоги мне, помоги мне быть светом, а не тьмой. На утро в палате лежали все те же самые 28 или 29, 29 килограмм, тот же самый герпес. Я была такая же самая лысая, ну и внешне ничего не изменилось. Но изменилась я внутри. Бог дал мне такую прямо сверхъестественную уверенность, что у меня все будет хорошо. Что у меня будет все, что у меня за эти годы украл сатана. Что у меня будет семья, будет работа, будет ребенок, это будет девочка. День за днем в течение месяца мне становилось все легче, легче и легче. Я начала себя все лучше и сильнее чувствовать. У меня еще такое обещание сумасшедшее, что у меня будет ну, в жизни все. И я просто перестала пить таблетки. Мне их утром принесли, я их за тумбочку открыла, вот так сгребла рукой, тумбочку закрыла и все. Ну день за днем я не вскочила прямо сразу. Вот как это не произошло моментально, что вчера вот я была 29 килограмм, а выписалась я 35. Это постепенно день за днем я начала приходить, начала приходить ну, в себя. Как, даже я не знаю, как я не начала приходить в себя, я начала жить здоровой жизнью. Ровно через месяц я вышла из больницы, где мне константировали. До покаяния смерть, мы ну, уже говорили мне, что я не жилец, но после покаяния я вышла живым, с констатацией, что туберкулеза нету. Я выписалась из больницы, жизнь начала налаживаться. Я... Бог дал мне работу. С мамой наладились у меня отношения. Жизнь, как говорится, приобрела новые краски. Бог подарил мне не только новую жизнь, Он еще и выполнил все свои обещания. У меня появилась... Он дал мне работу, дал мне семью, дал мне дом. Он дал мне в мои 45 лет зародить здоровую девочку. Я начала служить ему. Господь превзошел все мои ожидания. Сейчас я имею все то, о чем не могла даже мечтать. Но оглядываясь на свою жизнь, несмотря на все пережитое, на все катаклизмы, которые я прожила в своей жизни, я могу сказать, что я у Бога везунчик. Что сейчас я имею все то, о чем не могла даже мечтать. И Моя жизнь – прямое доказательство того, что с Богом нет ничего невозможного. Сейчас я занимаюсь в церкви детками, потому что я в своей жизни поняла, что все, что вложено в нас в детстве, дает потом корни, вырастает. И, как в Библии говорит, наставь юношу в юности, и он не уклонится до старости. Я хочу, чтобы дети знали Бога потому что это повлияет на жизнь их в дальнейшем.